Всем здравствуйте! На прошлое видео мое было наложено ограничение 18+, за большое количество использования мата. Так что сегодня его будет поменьше. Вот. Цель нашего сегодняшнего видео, как вы можете заметить, выпал снег. Поэтому все дрова сырые. Поэтому я покажу стопроцентный вариант развести костер. Для этого вам нужно. Вот я всегда с собой ношу вот такую вот емкость с бензином. В принципе, это стопроцентный вариант. Дрова у меня здесь сырые, поэтому сейчас я покажу, как с помощью бензина развести костер. Берем и поливаем его обильненько, не жалеем. Вот. Вот так вот поливаем его. После этого, у каждого уважающего себя человека должны быть с собой спички. Особенно у курящих, каким я и являюсь. Теперь берем спички, подходим поближе к костру, но аккуратно, чтобы не сжечь ебало. И поджигаем. Опа, блядь. И загорается нахуй бутылка, блядь. И горит нахуй все вообще, блядь. Сука, я тоже, блядь. Блядь, да потуши ты нахуй! Да ебаный срок!